Здравствуйте, мои дорогие и любимые! С вами снова канал Элайф или Школа Таруаль Альвиен на Яндекс.Цен. Сегодня мы с вами погадаем на замечательную тему, когда вы встретите свою настоящую любовь? По традиции, в начале каждого видео я показываю, на какой колоде я гадаю, то есть это упаковка от колоды. Итак, когда вы встретите свою настоящую любовь, мы с вами посмотрим буквально день. Встречи, то есть дату, либо э, ну, время года, сезон, местность то есть, все это будем определять на Таро. Как раз тот, кому нужен опыт в этом, тоже может посмотреть. У нас будет с вами 4 позиции. Напоминаю, что видео всегда актуально в момент, когда вы его открыли и смотрите, даже если оно записано много лет назад. Обязательно подпишитесь на канал и поставьте колокольчик. Комментарии к видео приветствуются. Итак, день встречи вашей настоящей любви. Это первая карта, поэтому с выбором будьте очень серьезны. Вот сейчас будете выбирать, да, и будете очень серьезны в этом выборе. Потому что э, иногда даже сами по себе и карты Таро, и гадания привлекают в вашу жизнь настоящую любовь и другие приятные вещи. Поэтому настройтесь на карту, которая теплее вам, или можно выбрать по знаку. То есть первая позиция, вторая позиция. Упс, жаба прыгнула. Жаба хочет тоже сюда. Но нет, сегодня она не сюда. Третья позиция. И четвертая позиция. Первая, вторая, третья, четвертая. День, когда вы встретите или время года, сезон, местность. Вашу настоящую любовь. То есть, когда вы встретите вашу настоящую любовь. Итак, те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте, потом переходите на свой тайм-код. А мы начинаем с самой первой позиции, остальные я пока убираю в сторону. День, когда вы встретите свою настоящую. Работу. Итак, мы начинаем с самой первой позиции. Вы задаете мысленно вот этот вопрос, да, что когда я встречу свою любовь, и мы с вами определяем там, время года, сезон, день, вот как оно лучше. Итак, у нас тут карта туз жезлов. Туз жезлов может показывать апрель, 1 апреля. Очень часто, очень часто карта показывает 1 апреля честно вам говорю. То есть вы можете встретить вашу настоящую любовь прямо в этот день, 1 апреля. Вот. Но также тут Жезлов может показывать и некоторые другие временные промежутки, которые ну, определяют, так скажем, Таро. Вот, то есть не обязательно прям ровно этот день 1 апреля. Тут Жезлов первое, что может показывать, это просто сам по себе апрель да, период апрель. И также он может показывать август и декабрь. Вот на самом деле именно три этих месяца. Апрель, август и декабрь показываются по тузу жезлов. Но я вам так скажу, что если уж на число ориентироваться, на дату, то 1 апреля, конечно, по этой карте. Вот. Однако я вам не советую вот сказать так себе. Все, я сяду на лавочку 1 апреля, буду ждать свою любовь. Так нельзя тоже делать. Вы погадали, вы узнали об этом. То есть вот такое сакральное знание о своем будущем. Да? И вы должны, естественно, забыть, забыть об этом, о том, что вы узнали о себе. Потому что иначе вы начнете оттягивать этот момент. Вот это мой совет вам, да? Давайте посмотрим местность или какие-то вот, ну, то, что будет происходить там, да, в этот момент. Вот смотрите, выпали, значит, маг и король Пентаклей. Карты показывают все-таки, что вы человека можете встретить в помещении. И это может быть помещение, связанное как-то с работой, с учебой, да, то есть в этом вся суть тут помещение и работа учеба также может быть какие-то увлечения хобби но опять же связано все равно с познанием с обучением с достатком богатое место место где есть много там богатых физических ресурсов денег концентрируется много в этом месте и познакомить вас может с этим человеком даже как бы какой-то мужчина то есть тут две мужские прям карты выпали. Мак и король жезлов. Ой, король пентакли, извиняюсь. Тут жезлов, да, меня смутил. Вот, и, соответственно, вас может свести с тем, кого вы полюбите, и кто полюбит вас, вашу настоящую любовь, да. Мужчина какой-то. Мужчина этот тоже очень умный такой, хороший, позитивный человек. Ну, вот такие вот моменты, то есть... Какой это может быть дом, учреждение, я не знаю. Вот э, там обстановка такая очень хорошая, да, внутри именно богатая обстановка или такая вот именно э, ухоженная обстановка. И там вот это, да, связано именно с работой, учебой, с бизнесом, может быть, да, что-то вот такое, или с, э, вот э, с вашими хобби, развитием. Ну вот такая вот у нас первая позиция. А мы идем дальше к позиции номер два когда, в какой день вы встретите свою настоящую любовь, да, когда, в какой день вы встретите свою настоящую любовь. Мы прям можем дату с вами по, -по Таро называть, да, но это не будет означать, что вот именно ровно в этот день, может быть, прям еще вот какие-то варианты мы будем называть, тоже на них ориентируйтесь. Вторая позиция у нас карта Мир. «Мир». Вот первое, что тут может карта говорить, что вы уже уже встретили свою настоящую любовь. Вот обратите на это тоже внимание, что вы могли уже встретить свою настоящую любовь. Но если вы уверены, что вы не встретили свою настоящую любовь, карта, естественно, может показывать здесь, вот самое первое, да, это 20 февраля. Вот первая дата, которая по ней идет, это 20 февраля. И вы можете ориентироваться на этот день, но я вам не советую садиться в этот день на лавочку и ждать свою настоящую любовь. Да? То есть постарайтесь абстрагироваться от того знания, которое у вас есть. Вот она иногда показывает вот эти сутки, да, вот там, допустим, с какого-то часа 20 февраля до какого-то часа 21 февраля. Вот, это важно. Это важно. Также, конечно, эта карта может показывать определенные месяцы. Вот, естественно, это переход с февраля на март. Да? Также может показывать э, декабрь. декабрь. И может э, эта карта показывать э, июль. Вот, поэтому тоже на это обратите внимание. Ну, конечно, самое главное по ней это вот 20-21 февраля. Вот. Ну, хорошо, главное теперь не садиться в этот день и не ждать да, на, на лавке. А вот забыть сегодня, что вы узнали об этом что вы можете в этот день встретить настоящую любовь. Давайте посмотрим подробности. То есть местность какая-то там. Как это все? Ну, десятка пентаклей и колесо. Это ваша судьба, совершенно точно. Взаимная любовь, настоящая любовь. Это ваша судьба, да, человек, ваша судьба. И видно, что вы встретите его именно у кого-то дома или даже у себя дома. Это будет домашнее помещение, квартира или дом может быть максимум еще дача. То есть вам нужно больше общаться у людей дома. Или приглашать людей к себе в гости, да? Или ходить к кому-то в гости, или к себе в гости. Вот там, именно там вы встретите свою настоящую любовь. Это квартира, дом. Чье-то, да? Вот, может, это связано с вашими даже родственниками, всякими свадьбами, днями рождения. Может быть, это связано, что вы пойдете к кому-то в гости, к друзьям. Вот. Ну, конечно, силы рода и судьба поддерживают этого человека, чтобы он вам точно встретился в жизни, чтобы это совершенно точно было, чтобы это точно случилось. И железно вы его встретите, этого человека, кто является вашей настоящей любовью, если еще не встретили. Вот. Дальше, значит, что могу тут сказать что как обухом по голове резко как-то вот так неожиданно это все будет что вы попадаете в стечение обстоятельств это не кто-то вас знакомит не что-то вот, а именно вы попадаете в это помещение в этот чей-то дом квартиру да? или кто-то приходит к вам с кем-то но это не говорит что вот какой-то человек еще по судьбе связывает вас там да вот вам у вас там железный мужчина или женщина познакомит это не обязательно а вот вы там сталкиваетесь, все, вы там знакомитесь, вы там видитесь, вы там вот, вот с этим человеком, в этой квартире-доме. Вот видите, мы тут обои видим, ковер видим, да? лампочку видим. То есть это все говорит, тут окно. То есть это все говорит именно о квартире-помещении. Не на улице, не город, не река, не ни путешествие, ничего. А именно квартира-дом. Вот. Ну, вот такая позиция номер два. А мы идем дальше к позиции номер три. Когда вы встретите свою настоящую любовь? Тут именно дата, да? Мы смотрим дату. Давайте посмотрим. <клых> ага. Тут у нас, значит, с вами королева кубков. Прекрасная карта, кстати, да? Такая вот женская карта на самом-то деле. И, конечно, эта карта она э, показывает сразу же, да, дату такую, 1 марта. 1 марта, дальше 5 марта. Вот это две даты, которые очень важны по этой карте. И в этот день, 1 или 5 марта, вы можете встретить этого человека, да, свою настоящую любовь. Однако по этой карте и месяцы можно определять, да, то есть март обязательно, март. Дальше июнь по этой карте тоже вполне может быть. И э, дальше у нас, конечно же, октябрь, да. Поэтому вот обратите внимание, переход там даже с октября на ноябрь может быть, э, с июня на июль тоже, да, вот так вот, как бы такой переходный период несколько. Допустим, с конца июня там, да, с конца октября и март, да, вот тоже обратите внимание. Но и не нужно, вот, допустим, 1 и 5 марта ждать этого человека сидеть где-то. Просто вот сейчас получили информацию, отпустите эту информацию, чтобы не сбить ее. Но сам факт, да, что вы можете знать, что вот именно, допустим, в какой-то из этих дней вы можете встретить свою любовь. Это совершенно точно. Хорошо, давайте какие-то подробности здесь. Девятка кубков пятерка Пентаклей. Вы знаете, тут идет вот информация такая от карты интересная, что э, у вас э, вы где-то оказываетесь не там, где вы живете. То есть э, это может быть встреча вашей любви, но на расстоянии от вашего дома. То есть вы где-то будете в другом месте. Дальше, значит, ваш человек, скорее всего, наверное, другой национальности, чем вы. Вот. И также перед этим будет происходить ряд совершенно мистических событий в вашей жизни. Может быть, вы будете то ли гадать, то ли кому-то к экстрасенсу пойдете, к астрологу. Вот с кем-то вы очень необычным. Прямо перед этой встречей пообщаетесь. Очень необычный кто-то, кто вас впечатлит прям что вы вот этими способностями удивитесь человека вот этого. Дальше, значит, встретитесь вы вот с тем новым человеком, с вашей истинной любовью, с вашей настоящей любовью на улице, либо в каком-то вот ресторане, кафе, где такая, знаете, как этническая или какая-то интересная народная, может быть, национальная обстановка. Вот такое. И либо это улица, но улица, опять же, насыщенная разными интересными заведениями, магазинами, вот где продаются какие-то талисманы, там, не знаю, амулеты, памятные сувениры. Какая-то такая торговая улица с кафешками. И самое интересное, что вот либо это как бы будет что-то вот какое-то такое, да, вот как и на улице можно сидеть и в помещении, ну, вот как кафе, да, или ресторан. Вот, либо сама по себе просто такая улица. Если это будет март, действительно может быть прохладно. Может быть, в этом месте прохладно. Но до этого места вам придется ехать. Вот, может быть, вы поедете куда-то с определенной женщиной, потому что все-таки королева кубков выпала. Но сам факт перед этим вот знак прям для вас, что вы пообщаетесь с кем-то необычным, кто вас очень впечатлит своими неординарными способностями. Ну вот такая позиция номер три, очень такая интересная позиция. А мы идем дальше к позиции номер четыре, когда вы встретите свою настоящую любовь. И первая карта это дату мы определяем дату сначала. Восьмерка мечей. Интересно. Ну, конечно же, карта показывает в первую очередь определенное число, да, мы хотели сказать сначала, что вашу дату именно, когда вы можете вот прям день встретить. И это у нас карта 21 мая означает. То есть, вот вы можете встретить этого человека, который будет настоящий любовь 21 мая. Вот, но я не советую вам садиться на, на табуретку и ждать 21 мая весь день, когда этот человек к вам подойдет или еще что-то. Забудьте сейчас про это. Забудьте и просто живите своей жизнью, чтобы ваше 21 мая развивалось так, как оно развивается, да. Никогда не сдвигайте события вашей жизни с помощью ваших мыслей и ожиданий в другую сторону. Если вы это собьете, это как бы только ваши проблемы, да. Следующая карта может означать определенные месяцы. Естественно, май. Вот, сам по себе май, да. Сентябрь и ноябрь. Вот май, сентябрь, ноябрь. Это тоже месяцы, по сути, когда вы можете встретить свою настоящую любовь. Но первое, что она означает, это дату. 21 мая. Да? Хорошо. Давайте еще какие-то подробности посмотрим. Главное, не привязывайтесь к этой информации а просто ну узнали и забыли да поинтересовались и все так обстоятельства как вы встретите свою настоящую любовь это будет только улица это не может быть ни дом ни квартира это улица точно причем прогулка вода отпуск может поход я не знаю природа свобода ощущение очень приятное может быть, это связано с как-то, не знаю, с вашей работой, но в то же время вот природа, погода на улице, на улице очень хорошо. И вы, может, будете как бы и с кем-то, да, ну пусть даже с кем-то прогуливаться или где-то там в походе, но сам факт, что встретите вашу настоящую любовь на улице, где зелено или природа или лес – это на картах совершенно вы сами видите точно. Либо рядом вода и в то же время и деревья. И э, это будет приятный день. Это будет хороший день. Это будет добрый для вас день. И вы в этот день будете цвести. Вы в этот день будете иметь такую, знаете, радостную искру в глазах. Вот хорошее будет настроение и встретите свою настоящую любовь именно из-за этого. Также карты здесь совершенно четко показывают, что это даже может быть и людное место, или вокруг вас много народу. Но вы их не будете замечать, этот народ. Вот. Может много людей с вами разговаривать в тот день общаться, да, или перед этим предварительно будет такой момент в жизни, что вы будете очень много общаться с людьми разными. Но в тот день вы не будете никого замечать. Вы заметите именно одного человека. Этот человек для вас будет сразу очень приятный, он сразу бросится в глаза, и вы сразу каким-то образом заговорите, начнете общаться, начнете что-то обсуждать, очень интересное для вас. Вам могут мешать, там, трогать за плечо, звать, но вы не будете реагировать, скорее всего. Настолько погрузитесь вот в это общение. Ну вот где-то рядом именно будут деревья, зелень, лес, не знаю, вода и природа. Обязательно такое должно быть. Вот такая позиция номер 4. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. Ставьте лайк этому видео. Подписывайтесь на канал Элайф. Всем пока и до новых встреч.